Слышала такую классную вещь от доктора Тимофея Кармацкого, что храп — это защита. То есть, когда ваш мужчина храпит, это говорит о том, что он защищается. Защищается, да? Защищает свою территорию. И бывают такие моменты, что мужчина с женой храпит, а с любовницей нет. Или наоборот, да? То есть такая некая чувствуется конкуренция с женой, например, да, и приходится защищать. На примере с собакой он тоже объяснял, что вот как собака защищает свой двор, а также и мужчина защищает свою территорию. И если он чувствует, например, что женщина чуть-чуть выше него, да, то есть она там по карьере выше, там еще как-то, да, и вот у него такая некая защита формируется, да, или женщина постоянно, которая пилит мужчину, да, которая постоянно недовольна, тем самым он тоже включает защиту. И бывает такое, когда он говорит, делит мужчину и женщину в разные комнаты, мужчина перестает храпеть. То есть он понимает, что жена, она в другом пространстве находится. Как вы думаете, как ваше мнение, как вы считаете, так ли это и возможно ли это? Оставьте комментарий.